my friends. Смотрите, какая у нас толпа сегодня собралась. Сегодня у нас лайт с элементами харда. Пару спецучастков. Дима собрал покатуху. Я думаю, будет очень интересно. Не переключайте. На место. Не-не, всем надо ехать. Карьерчик. Сейчас мы тут немножко покатаемся. Давай пошалим сейчас, а? Не надо всем ехать. Регул мото. А, это сколько ща? Ну да, ты сбоку держи. Получше веса больше. Карлсон теперь с нормальной температурой, и ему полагается пошалить. Даже не трауч. Одна заводка 5 рублей. Деньги в кассу. Наверное, какая-нибудь ява в детстве была. Блин, это было очень классно. Что-то мне подсказывает, что я все-таки куплю мотик для харда и буду катать и лес, и бревна, и горки, и карьер. Зацепило, короче. Ну что, друзья, карьер закончился, едем дальше. Сейчас еще по лесу будет у нас какой-то маленький спецучасточек. Наверное, бревна какие-нибудь, заброшенная дорога. Посмотрим, тоже будет интересно. Блин, формат покатушки офигенный. Лайт для тех, кто не хочет ехать с горки, либо не может ехать с бревна. Всегда есть пути объезда, либо можно постоять, посмотреть. В целом для всех хорошо. И нашим, и вашим, как говорится. И, блин, ну это прикольно, реально прикольно. А мне так и вообще и то нравится. Я просто балдею сегодня. О! О! Ты первый, а ты снимаешь. Ого! А теперь переходим к водным процедурам. Твою мать, там глубоко, пиздец. Вот и все.
Следующий. Every night in my dreams I see you, I feel you, that is how I know you. Go on. Ну что? Заводи. Все, контент был. Контент был, можно ехать домой. Хлопці казали, що буде лайт. Яких це лайт, хлопці? Я же говорил по согласованию. Едем спецучасток, либо объезд поедем. Ну, я что-то не слышал. Это можно объехать было вот здесь вот. Вон два бобра сидят. Либо вот с той стороны. И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны. Но даже и ты Саня, иди помоги. Смотрю, Володя уже закончил здоровье. Ты потом это, я смотреть буду. Что только не сделаешь за 5 рублей, да? Посмотрите на эти счастливые лица. Ну, немножко размялись, а сейчас спецучасток. Внезапная остановка. Минск. На этот раз Минск. Не Регулмото. Минск. Мотоцикла собрались адепты Минска. И шаманят. Починили Минск. Двигаемся дальше. Хлопцы, як настрой! А в ответ тишина. Молчать, молчать. Приближаемся к конечной точке нашего маршрута. О, хлопцы нейкі вже тут костер палять. Хлопцы, як справи? А в ответ Ну что, друзья, вот такая вот поездочка, такой вот супер лайт с элементами хард эндуро, со спецучастками. Было очень круто, мне очень понравилось. Надеюсь, вам тоже. Не переключайтесь, подписываемся на канал. Скоро обязательно еще куда-нибудь поедем. Ну и берегите себя. Пока-пока.